Так вот, ребят, на мой взгляд, почему так, да? Ну, это не только на мой взгляд, это в некоторых книжках написано, ну, точнее, не так, неправильно. Где-то я когда-то вычитал в очень интересной книжке такую фразу о том, что счастье, оно подобно птице. То есть, чем дальше, чем больше, чем дольше, чем больше, дольше ты за ней бегаешь, а, тем труднее тебе ее поймать. То есть ее невозможно поймать. Чем дольше и больше ты за ней бегаешь, извините. Как только ты перестанешь за ней бегать, она сама, возможно, даже сядет тебе на плечо или приблизится на очень-очень близко и на близкое расстояние. И только тогда ее можно поймать. То есть счастье, оно подобно птице. Чем больше и дольше мы за ним гонимся, тем меньше шансов у нас его поймать. Может, в этом и вся причина.